В эфире Абхазского телевидения информационный выпуск Амши-Укшара. Здравствуйте. Сегодня в выпуске. Обновление старых объектов и ввод в строй новых. Рауль Хаджимба совершил рабочую поездку в Пицунду. Памяти российского офицера, военнослужащие российских погранвойск чтят подвиг Василия Квитко. Онлайн-конференция «Вагум». Арцахский госуниверситет работает в обычном режиме. Президент Рауль Хаджимба провел встречу с представителями оргкомитета чемпионата мира по футболу 2016 под эгидой КАНИФА в Абхазии. Обсуждались организационные вопросы, связанные с подготовкой и проведением чемпионата. Президент выразил надежду, что проведение чемпионата мира по футболу под эгидой КАНИФА в Абхазии послужит стимулом к развитию футбола в стране, а также привлечет внимание международного спортивного сообщества к Абхазии. Это мероприятие должно пройти на высоком уровне, подчеркнул Рауль Хаджимба. Сегодня на аллее пограничников в столице и в отделе погрануправления в городе Гал состоялись траурные митинги, посвященные 5-й годовщине со дня гибели подполковника Василия Квитко, погибшего при выполнении задач по охране государственной границы Абхазии. Память героя почтили минутой молчания. Под траурную музыку сотрудники погрануправления возложили к мемориалу Василия Квитко венки. Репортаж Ренаты Шакая. Ровно 5 лет назад в селе Чебурхинь Жигальского района подразделение подполковника Василия Квитко проводило плановые мероприятия по осмотру местности и заброшенных домовладений с целью выявления лиц, причастных к противоправной деятельности через границу Абхазии. При подходе к одному из домов в направлении пограничников был открыт огонь из автоматического оружия. Подполковник Квитко первый вступил в неравный бой и своими решительными действиями предотвратил гибель своих подчиненных, но при этом сам погиб. В дальнейшем ответным огнем пограничников преступники были уничтожены. Те, кто знал Василия Квитко, отмечают, что он был предан родине, профессионал, который в любое время готов был прийти на помощь. Каждый из нас с уверенностью может сказать, что Василий Борисович был высоким профессионалом, верным товарищем, строгим командиром. Василий Борисович прожил яркую, красивую жизнь. Он отдал свою жизнь служению Отечеству и отдал ее до последнего вздоха. За мужество и отвагу, проявленные при исполнении воинского долга, указом президента Российской Федерации подполковник Василий Квитко награжден орденом мужества посмертно. Лично подполковника Квитко Василия Борисовича я не знал. Но в настоящее время, оказавшись на той земле, где проходил службу Василий Борисович, именно непосредственно на том участке, где он отдал свою жизнь за наше государство, за Республику Абхазию, я прикоснулся к его истории и хочу сказать о том, что учит она меня тому, как должен служить Родине, государству каждый офицер, каждый сотрудник Федеральной службы безопасности. Василию Квитко было всего 43 года. У него остались жена и дочь. Поступок подполковника Василия Квитко, закрывшего собой товарищей, навсегда останется в сердцах благодарного абхазского народа. Указом президента Абхазии подполковник Квитко награжден медалью за воинскую доблесть посмертно. Рената Шакая, Алексей Гухова, Абхазское телевидение. Совет Священной Митрополии Абхазии на внеочередном заседании рассмотрел заявление президента страны, сделанное на встрече с Церковным советом Пицунско-Сухумской епархии Абхазской православной церкви. В обращении, принятом на заседании, Совет Священной Митрополии отмечает, что Республика Абхазия является светским государством, где деятельность религиозных конфессий регулируется законом о свободе совести и религиозных организациях. В обращении подчеркивается, что определение статуса священной митрополии является исключительной прерогативой духовенства, монашества и церковного народа, то есть учредителей организации, принявших участие в Первом церковно-народном собрании 15 мая 2011 года. И что в этом собрании принимал участие ныне действующий президент Абхазии, а также представители нынешней власти. Ввиду этого все имеющие желание изменить что-либо в статусе митрополии могут это сделать, приняв участие во Втором церковно-народном собрании, которое состоится 15 мая сего года в монастыре святого апостола Симона Канонита в Новом Афоне, говорится в документе.
В обращении также отмечается, что статус Новоафонского монастыря, являющегося подразделением священной митрополии, не может быть решен на основе постановления Кабинета министров республики от 28 декабря 2010 года за подписью на тот момент премьер-министра, члена епархиального совета Пицунско-Сухумской епархии Сергея Шамба. Нам представляется, что данное постановление, принятое с нарушением законодательства страны, не может иметь правовой силы, утверждается в обращении. В свою очередь, Совет Священной Митрополии обращает внимание на проблему канонического статуса Пицунско-Сухумской епархии АПЦ. Пицунско-Сухумская епархия АПЦ, во главе которой стоит священник Виссарион Аплия, была зарегистрирована в 2009 году по личному указанию президента Сергея Багапш в качестве общественной, но не религиозной организации. Ввиду того, что в 2013 году Народным собранием, парламентом республики был принят и затем вступил в силу закон о свободе совести и религиозных организациях, одной из первых зарегистрированных стала Священная Митрополия Абхазии. В обращении отмечается, что Министерство юстиции Абхазии зарегистрировало организацию священника Виссариона Аплия в качестве религиозной, минуя соответствующие закону процедуры. Следует указать, что экспертная комиссия Министерства юстиции была создана для проверки деятельности религиозных организаций в соответствии с интересами абхазского государства. В свою очередь, Абхазская православная церковь является собранием пресвитеров, относящихся к юрисдикции русской и грузинской православных церквей, претендующих на правопреемство абхазского католикосата, то есть на более 200 исторических памятников и культурно-исторического наследия Абхазии. Совет Священной Митрополии ни при каких обстоятельствах не может согласиться с передачей Сухумской и Пицунской епархии АПЦ права безвозмездного и бессрочного пользования всех храмов и монастырей на территории Абхазии, являющихся исключительно национальным достоянием, подчеркивается в обращении. В Абхазском государственном университете прошла онлайн-конференция. В ней приняли участие университеты, которые входят в Ассоциацию новейших независимых государств. Тема конференции – отчет о проделанной работе университетов за 2015 год, а также сложившаяся ситуация в Нагорном Карабахе. Подобную конференцию Ассоциация университетов новейших независимых государств проводит ежегодно. В этом году в ней приняли участие университеты Нагорного Карабаха, Приднестровья и Абхазии. Необходимо отметить, что веренные этой ассоциации университеты входят в состав Евразийской ассоциации университетов. Идея создания этой ассоциации как раз Берилу принадлежит, Степану Иордановичу. Он президент этой ассоциации. Мы его дважды переизбирали. Значит, это очень хорошая идея. То, что делается этой ассоциацией, это очень важно и для развития наших государств, и для межгосударственных отношений. Конференцию открыл председатель Ассоциации университетов новейших независимых государств Степан Берил. В своем выступлении он выразил сожаление по поводу сложившейся ситуации в Нагорном Карабахе и отметил, что конфликт необходимо решить мирным путем. Ректор Приднестровского университета Галина Сандуца рассказала о проделанной университетом работе за прошедший год. По ее словам, Приднестровский университет справился с планом работы на 2015 год. Галина Сандуца отметила, что студенты в течение года принимали участие в различных международных университетских конференциях. Ректор АГУ Олег Угварамия свое выступление начал с минуты молчания в память о погибших в Нагорном Карабахе. Далее он подробно рассказал о том, какие работы были проведены в стенах университета за прошедший год. Немало сделано и по линии международных конференций, их 36, и по линии заключения договоров, и по линии публикаций, причем публикаций совместно с иностранными учеными. Вот совсем недавно в Иерусалиме проходила очень большая конференция, Абхазия там была представлена. Наши студенты активно участвуют в различных мероприятиях.
не только в Абхазии. Несмотря на тяжелую ситуацию, сложившуюся в Нагорном Карабахе, в онлайн-конференции приняли участие представители Арцахского государственного университета. Его ректор Мануш Минасян отметил, что сегодня свобода и независимость Нагорного Карабаха находятся под угрозой. И решить проблему между государствами можно только мирными переговорами. При этом Мануш Минасян рассказал, что университет работает в обычном режиме. Сария Смыр, Тимур Гугохия, Абхазское телевидение. Столица Абхазии Сухум готовится к приближающемуся курортному сезону. В городе ведутся ремонтно-восстановительные работы. Это освещение улиц, благоустройство парковых зон, установка лавочек и урн на набережной, а также укладка асфальта и замена водопроводных и канализационных труб на нескольких столичных улицах. О том, что сделано и что еще предстоит, в репортаже наших корреспондентов. Сухум – один из самых посещаемых туристами городов Абхазии. По имеющимся данным, ежегодно посмотреть на столицу и ее достопримечательности приезжают тысячи отдыхающих. И, конечно же, в преддверии курортного сезона столичная администрация особое внимание уделяет состоянию набережной, самому популярному месту и для местных жителей, и для туристов. Так, в начале года приступили к расчистке Сухумской крепости. Как оказалось, за многолетними зарослями скрывался великолепный ландшафт. Под руководством экологов были обрезаны вековые деревья. С помощью спецтехники выровняли землю, при этом не повредили культурный слой, который начинается после 20 сантиметров. Все послевоенные годы работы подобного масштаба здесь ни разу не проводились. По словам начальника управления горстрой Тимура Агарба, работа здесь кипела в течение нескольких недель. Было вывезено более 90 машин мусора. Было вывезено порядка 800 кубов земли. Все работы были согласованы с Министерством культуры. Снесли старый забор, здесь будет новое ограждение. Лестницу будем восстанавливать, установим мачту освещения. То есть так, чтобы вся территория освещалась в ночное время. Предполагается, что это будет закрытая территория. Здесь же на набережной Махаджиров начата замена старых лампионов. Также ведутся работы по установке новых лавочек. Несколько лет назад администрацией города Сухум было закуплено и установлено около 500 лавочек. Из этого количества осталось только 120. Остальные бесследно исчезли. В этом году по всей протяженности набережной Махаджиров установят 445 лавочек, из которых 107 отреставрированных. Чтобы хоть как-то решить проблему переноса лавочек, в этом году скамейки станут прикреплять к залитому основанию. Также установят 195 новых мусорных урн. Полную версию специального репортажа Иланы Ласурия смотрите сразу после новостей. Ну а репортаж о рабочей поездке Рауля Хаджимба в Пицунду смотрите после специального репортажа о подготовке города Сухум к курортному сезону. В субботу, 9 апреля, в Тхуарчале отмечается День города. Торжества начнутся в 14 часов с возложения цветов к памятнику первого президента страны Владиславу Ардзинба и в Аллее Славы. После торжественного заседания перед участниками праздника выступят академический ансамбль танца из Адыгеи Нальмес, а также юные артисты студии Ахучера и Амцебс. Затем на площади перед Дворцом культуры состоится показ фильма, посвященного городу-герою Тхуарчал. В завершении выпуска о погоде. По сообщению гидрометеослужбы, в выходные дни ожидается переменная облачность. В субботу без осадка, в воскресенье днем возможен дождь с грозой. Температура воздуха ночью плюс 10-12, днем плюс 23-25 градусов. Информационный выпуск завершен. Я прощаюсь с вами. До встречи в эфире.